Это умный робот-пылесос робот Wacom No Toilet от фирмы Xiaomi, предназначенный для сухой и влажной уборки в доме, то есть он не только пылесосит, но и чистит и моет пол. В комплекте есть станция для зарядки. Цена данного пылесоса 15 тысяч рублей. Также на него действует рассрочка. Условия рассрочки будут прописаны внизу данного видео. Мы находимся в городе Шали.